Дорогие друзья, уважаемые радиослушатели, телезрители, здравствуйте! Вашему вниманию в прямом эфире программа «Якутск сегодня». У микрофона с вами я, редактор Вита Вишнякова. Наши режиссеры Мария Новгородова, Николай Слепцов-Айдын, а в нашей студии гость, и я с радостью его прямо сейчас представлю. В нашей студии гостит сегодня врач-невролог Артем Семенов. Здравствуйте. Артем, здравствуйте. Артем Аркадьевич, я вас очень рада видеть. Мы с вами виделись в декабре, последний раз, в прошлом году. Вы были в компании с Маргаритой Воробьевой, Маргаритой Константиновной. С наступающим праздником хочу, пользуясь случаем, поздравить Маргариту, пожелать ей крепкого здоровья, отличного настроения. И, в общем-то, это и является основной целью нашего эфира – помочь женщинам и в этот праздник, и в любой другой день находиться в здравии, в хорошем настроении, потому что когда у женщины хорошее настроение, она и хочет, и может, но все-таки отправная точка – это здоровье. Конечно. И сегодня мы будем говорить о том, как женщине заботиться о себе, как помочь ей сохранить себя в здоровье. В прошлый эфир мы начали тему заболевания мигрени, но мы ее даже не продолжили, не говоря о том, что мы ее не смогли закончить. И вот сегодня мы хотим наверстать упущенное, Артем, с вашей помощью и поговорить подробнее об этом заболевании, потому что по статистике это заболевание больше женское, чем мужское, так ли это на сегодня? И это заболевание достаточно часто встречается. Давайте, может быть, напомним, что это за такой недуг, мигрень. Мигрень – это головная боль. Основное ее проявление – это головная боль. Но она отличается от обычной головной боли тем, что это повторяющаяся головная боль. И ее, так сказать, патогенез, он существенно отличается от других синдромов головной боли. Например, раньше считалось, что наиболее распространенным видом головной боли является головная боль напряжения. Да? Я уверен, что большинство людей такую боль испытывало. Да, это вот когда голова болит, она болит вся, как будто бы голову сжимает обручем. И ее интенсивность, она может быть, конечно, сильной, но в большинстве случаев она такая легкая или средняя получается. И ее можно игнорировать. Болит и болит, получается. И продолжать работать, да, продолжать свой день как обычно, или там выпить обезболивающее и не заметить, как она проходит. В этом отношении мигрень, она гораздо сильнее. То есть в большинстве случаев мигрень, она выбивает человека из привычной колеи. Люди описывают ее, прям очень сильная головная боль, и ни о чем другом, кроме боли, невозможно думать. И человека начинает раздражать яркий свет, громкий шум, его тошнит, иногда даже рвет, и хочется просто вот закрыться в темной прохладной комнате, чтобы никто человека не трогал. Вот. Я вчера, когда готовилась к нашему эфиру, смотрела характеристику мигрени в интернете, и по описанию я вспомнила фрагмент из произведения Булгакова, где Понтий Пилат мучается головной болью, еще под палящим солнцем, да, я, конечно, вспомнила сразу картинку из фильма, и вот там очень такое точное описание боли, которое очень похоже на боль при мигрени. Да. Булгаков же был врачом, по-моему, да? Ну вот. Да. Почему бы ему тогда не про мигрень? Я уверен, что он с такой головной болью сталкивался, именно с такими пациентами, да. И описание довольно точное. Я не помню, чтобы там прям приводилось как диагноз, чтобы у Понтия Пилата именно мигрень, но, по крайней мере, читая это описание, это очень похоже на мигрень. И я помню, что там было такое, что его раздражал солнечный свет, его раздражал шум, и его не очень сильно болела голова, и он пытался как-то от нее отвлечься, но она все время возвращалась и, видимо, нарушала его способность справедливо оценивать ситуацию, может быть. Да, и Шоа там ему помог, а в нашей жизни, в реальности, можно ли так быстро помочь при мигрени, ведь она способна длиться от 3 часов до 3 дней. Да. Вот это тоже отличительная особенность мигрени. Вот, например, головная боль напряжения, она обычно болит до конца дня. То есть человек может лечь с головной болью спать, он проснется, и голова не болит уже. Тогда как при мигрени человек, во-первых, ему сложно заснуть из-за этой боли. Если он каким-то образом засыпает, он все равно просыпается с этой головной болью. Она может стать даже хуже, чем... Да. И...
так ужасно вот то, что эта боль, она получается, что перманентная. Ты не можешь никак ни обезболивающим, да, препаратом ее уменьшить, ни сном. То есть даже ты не можешь уснуть. Нет, она как раз-таки лечится с помощью лекарств. Лечится Она все-таки, лечится, слава да, богу. да. Ага. Она лечится, и самое главное — это застать приступ в самом начале. То есть есть такая метафора, что легче потушить разгорающийся пожар, чем пытаться потушить, когда он уже полностью начал гореть, как бы, да, куда больше ресурсов надо тратить, и это гораздо сложнее. Она лечится. Есть, как помогают как обычные обезболивающие, так и специальные лекарства, которые применяются при мигрени. Я недавно прочитала, что мигрень можно вылечить ботоксом. Это что-то, мне кажется, какое-то уж совсем странное такое Прям вылечить ее нельзя. решение. А нельзя все-таки уменьшить. Различают эпизодическую мигрень и хроническую мигрень. Да? Отличие в том, что эпизодическая, она болит плюс-минус 4 дня в месяц. То, что больше, уже считается хронической мигренью. Да? И ботокс предотвращает возникновение боли, но он не лечит боль здесь и сейчас, получается. То есть это больше профилактическое лечение, нежели, есть такой термин, называется абортивное лечение, да, когда мы прерываем приступ. Вот для абортивного способа лечения ботокс не подходит. А для того, чтобы предотвратить, да, конечно. То есть женщины, которые такую процедуру делают со своим лицом, да, наверное, в зоне лба больше, да, они все-таки не входят вот в эту группу риска, которые меньше подвержены мигрени, нежели женщины, которые ботоксом не увлекаются. Или так нельзя сказать? Это так нельзя сказать. Косметологические процедуры они делают для того, чтобы разгладить морщины. Да. А когда мы лечим мигрень с помощью ботокса, мы не только в области лба делаем инъекции, но вообще вокруг головы. То есть это вообще к морщинам не имеет никакого отношения? Получается, что так, да. Надо же. Да. Уменьшается возбудимость нервов, которые в последующем могут вызвать приступ боли. То есть ботокс от морщин это отдельно, а ботокс при мигрени это совершенно другая процедура, она отдельно. Но хорошо, что есть хоть какая-то вот возможность помочь, потому что боль на самом деле по описанию это вот что-то невероятное. Меня Бог миловал, надеюсь, так и останется, и я никогда не столкнусь с этим заболеванием, но я вот, допустим, в соцсетях слежу за аккаунтом одной своей знакомой, так шапошно знакомой, девушки, которая очень активный образ жизни ведет. Она занимается там и живописью, и спортом, и путешествиями, и, конечно, у нее есть на это все финансы, да, но вот она часто пишет о том, что у нее есть приступы мигрени, и вот в эти моменты боль настолько ее выключает, вот эту активность, что она просто пережидает это время и не может не то что заниматься там спортом или творчеством, да, она просто не может встать с постели. То есть это такая боль, которая может тебя вот просто выключить из жизни. Да. Это и отличает от обычной головной боли и от других видов головной боли. С ней справиться невозможно, вот настолько она сильная, самостоятельно. Нет, и с ней можно справиться. Самостоятельно. Но если человек пришел к врачу, и ему прописали некоторые лекарства, то да, конечно. Вот кто-то, например, само пройдет и отсыпается эти 3 дня, да, кто-то, например, пьет обезболивающие, да, кто-то идет к врачу. Вот я вот эти вот нашла варианты лечения мигрени. Тогда первый симптом, на который нужно обратить внимание, чтобы успеть, например, купировать эту боль в самом начале, тогда вот на что нужно обратить внимание? Вообще надо сначала, конечно, обратиться к врачу, если есть повторяющиеся приступы головной боли. С одной стороны только головы? Или она может быть и с обеих сторон? В большинстве случаев она односторонняя, то есть у кого-то только там правая сторона болит, у кого-то только левая сторона болит. А почему так? Но это особенность нервной системы, да, то есть вот то, что я говорил до этого, да, то есть односторонняя головная боль возникает из-за того, что повышается чувствительность нервов, которые передают боль внутри головного мозга, да, и у нас 2 полушария получается, да, соответственно, если она с одной стороны началась, она, скорее всего, там и останется. Но не всегда бывает так, что мигрень односторонняя, она бывает и полностью вся голова болит. Это еще ужаснее. Даже говорят, что боль при мигрени, она сильнее, чем боль у женщины, которая рожает при родах. Кто-то может ее так оценить. Я вполне верю, что так может быть, да. Но это больше субъективная оценка боли.
И все-таки женщины подвержены ей больше, да, Да. все-таки это женское. А есть тоже объяснение, вот почему? Потому что женщины более чувствительные, эмоциональные, или вот, допустим, тревожимся мы чаще, чем мужчины. Не без этого, конечно. Да, не без этого, но и есть биологические причины. Это, возможно, связано с выработкой эстрогена. Да, то есть Мгм. научно установлено, что у девочек до менструации частота мигрени такая же, как и у мальчиков. То есть у детей бывает мигрень. Да, вот. Когда начинается вот этот вот менструальный период, да, у девочек, у женщин приступы головной боли бывают чаще. Причем это не на повышение эстрогена, а на снижение. Возможно, здесь играет роль эстрогена как обезболивающего вещества или как-то так. Вот я что-то М. подобное читал, да. Вот. И интересно, что женщины, которые страдают мигренью, в 80% случаев во время беременности, во время второго и третьего триместра, когда, так сказать, выработка эстрогена, она уменьшается, Мгм. у них, наоборот, почему-то головная боль становится гораздо реже. То есть наука не знает почему. Это вообще ужасно, когда женщина еще в положении, да, и М. так у нее там перестройка идет, да, если еще вот это отягощается такой болью, с которой сложно справляться. 80% как раз-таки уменьшается количество приступов мигрени. То есть если Мгм. ей установили диагноз мигрень до беременности, во время беременности у большинства приступы уменьшаются. А наоборот, беременность тогда ей помогает. Помогает, Ага, да. я не так поняла, думала, что при беременности может наступить мигрень, ну так М, м, внезапно, мгм, а мгм. оказывается наоборот это. Наоборот, да. То есть у 80% женщин во время беременности частота мигрени уменьшается. Мгм. Но получается, что у 20% она как раз-таки или не проходит, или наоборот становится хуже. Тут дело не только в эстрогене. Ну, не будешь же ходить всю жизнь беременной, да, тоже все равно же ты родишь, и потом это заболевание. М. Вот ужасно, что оно совсем не лечится. Вот это прям очень плохая новость, что излечить его невозможно. М, Излечить в том плане, что какой-то курс лечения пройти, и чтобы она навсегда прошла, да, такого нет, Мгм. к сожалению. Но есть профилактическое лечение, которое существенно улучшает течение болезни. То есть мы можем добиться такого с помощью лекарств, чтобы у человека голова не болела вообще. Да. Гарантированно мы можем сказать, что уменьшится в половину точно. М. Да, но тут надо подбирать лечение. Для кого-то это, допустим, таблетки, которые нужно принимать каждый день. Да. Для кого-то это есть новое лекарство, относительно новое, и это инъекции подкожные. Мгм. И эти инъекции ставятся один раз в месяц. И это убирает количество приступов, ну, как минимум в половину. А у кого-то полностью убирает. М. Такое есть. Хорошо, что есть альтернатива. А у наших слушателей есть возможность задать вопрос в прямом эфире. Телефоны 320066, 32 11 66. Вы можете задать, наверное, любой вопрос, не только про мигрень, вот, который находится как бы в спектре врача-невролога, потому что сегодня в нашей студии именно такой врач, Артем Семенов, врач-невролог, и я думаю, что на какие-то вопросы он точно ответит, даже вот так вот заочно, да, хотя, конечно же, врачу, наверное, важно видеть пациента, Конечно. да, и контакт глаза в глаза ничем не заменишь. Ну и ситуация индивидуальная, как бы. Да, и подбор лечения индивидуальный. Вот так вот, не видя человека, я могу, конечно, предположить диагноз и предположить лечение, но непосредственно назначить в телеэфире это не получится. Ну, сделать первый шаг Да, навстречу конечно. своему здоровью, да, вполне можно прямо сейчас и сегодня. Скажите, Артем, а насколько вы, какой процент может быть, да, вот психосоматического какого-то аспекта вот в заболевании мигрень? В мигрени есть понятие триггер, да, это то, что провоцирует приступы головной боли. И самым таким вот распространенным триггером является нарушение сна и стресс. То Но есть, это уже не психосоматика, это уже конкретно забота о своем здоровье, если ты нарушаешь режим, да? ну да, то есть получается, если человек нерегулярно спит, у него Мгм. повышается вероятность того, что у него возникнет приступ мигрени. Прервемся, у нас М. есть звонок. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, меня зовут Анна. Я хотела бы узнать про укол от головной боли. А что это за укол? Как проходит лечение? Ну и насколько
как проходит лечение и как он действует? Анна, вы, видимо, знакомы, да, с этим заболеванием лично? Да, да. А, Но про укол я никогда не слышала. как вот ваше качество жизни, как вы справляетесь? Справляюсь, но хотелось бы справляться лучше. Спасибо Я за уже- вопрос. Ага. Да, то есть я могу называть название препаратов? Наверное, все-таки нет. Лучше просто сказать, может быть, да-да-да. какой-то компонент в этом препарате будет Да, то есть важен. уколы, они относятся к генно-инженерной биологической... Нет. Мы можем попросить Анну, чтобы она еще раз позвонила, оставила свой номер, М, да, и вы с ней свяжетесь, например, да, мгм, чтобы ей мгм. уточнить. А так, может быть, какой-то важный компонент, который должен быть вот в Мгм. препарате. Ну вот да, то есть это лекарство из группы ГИБТ, да, генно-инженерных биологических препаратов. Вот. И он блокирует нейропептид CGRP, я, кажется, его упоминал, который как раз-таки запускает весь этот каскад мигренозный каскад получается, да, то есть и его нужно ставить 1 раз в месяц, да, если, допустим, человек не может там через месяц обратиться за уколом, да, тогда можно поставить сразу 3 укола, да, в этом никакой проблемы нет, передозировки не будет. В смысле, сразу 3 укола в 1 раз. Да. И он потом типа растянется на 3 на месяца. 3 месяца, да. То есть создается как бы депо этого лекарства под кожей. С витамином D так делают, по-моему, еще. Вот ставят укол, Мгм. и потом он вроде бы как организм из этого вот укола берет постепенно. Да, там, по-моему, очень большие дозы ставятся. Большие да, там вообще, 50 огромные. тысяч единиц, что такое, да. Ну, Мгм. похожий принцип, да, то есть он постепенно высвобождается и не дает этому пептиду запустить как раз-таки каскад головной боли, ну, который под генетический каскад получается. Вот, и он не помогает от боли здесь и сейчас, он ее предотвращает. Еще вернемся к этому вопросу. У меня там до вопроса еще есть. Есть вопрос от нашего слушателя или зрителя. Здравствуйте. Здравствуйте. Слушаем вас. Представьтесь. Здравствуйте. Здравствуйте. Я хотела спросить, в 2015 году я родила двойняшек, и мне сделали анестезию на спине. И тогда я заболела впервые мигренью. Я не могла смотреть на свет, я не могла даже то, что в коридоре говорили, мне слышалось, как будто у меня в голове говорили. И иногда сейчас промежутками я болею. Может быть такое. Как часто? Это бывает зимой, осенью. То есть... И солнце, когда весной очень светит. Ну вот после спинальной анестезии есть осложнение, она называется постпункционная головная боль, да, когда вот повреждают, когда делают эпидуральную анестезию, они повреждают твердую мозговую оболочку. И может быть такое, что из поврежденной мозговой оболочки вытекает потихоньку спинномозговая жидкость, и внутричерепное давление падает. И это как раз-таки проявляется головной болью. Она тоже очень выраженная, но ее особенностью является то, что когда человек лежит, головная боль хоть и есть, но не такая выраженная. Вот она существенно усиливается, когда человек пытается встать, потому что меняется давление внутричерепное. И такое осложнение возникает, не скажу, что прям сильно часто, но это встречается довольно, пару случаев в год у нас точно бывает. И если человек еще находится в больнице, там можно очень хорошо помочь, называется метод кровяной заплатки, наверное, термин на английском помню, не могу нормально на русский перевести. То есть у человека берется кровь, и мы колем кровь прямо вот, где делали инъекцию. И вот где был дефект твердой мозговой оболочки, там образуется тромб, и он как бы заплатка получается. И спинномозговая жидкость перестает вытекать. И, соответственно, головная боль проходит. И еще, кстати, вот при такой головной боли хорошо помогает кофе.
Да, Да, что? да. Артем, спасибо большое за такой полный ответ. Дорогие друзья, у нас 4 короткие минуты сейчас будут рекламы, а потом вы можете звонить и задавать еще свои вопросы. Будет еще 18 минут по телефонам прямого эфира, поэтому, пожалуйста, оставайтесь и продолжим очень скоро говорить о том, как беречь себя. Дорогие друзья, мы снова в прямом эфире. Мы продолжаем говорить о здоровье с врачом-неврологом Артемом Семеновым. Он сегодня в нашей студии. Артем Аркадьевич, я вас рада видеть, еще раз приветствовать. И, дорогие слушатели, вы можете задавать свои вопросы относительно здоровья и сферы неврологии, да, неврологии, как неврологии. Неврологии по телефонам 32 0066 и 32 11 66. Артем Аркадьевич очень полно и подробно отвечает, поэтому это отличная возможность пополнить свой багаж знаниями про то, как верно, как правильно. Мы говорим сегодня о мигрени. Мы сделали выбор именно в эту сторону. Внимание решили уделить этой болезни, этому заболеванию, потому что это заболевание чаще встречается, к сожалению, у женщин. И вот даже предыдущие звонки у нас были, что оно может наступить даже вот в момент родов, да, вот, ну, не наступить, а быть побочным явлением, да, таким во время родов. Нет, это вот мы говорим постпункционное, это другая. Это другое, мигрень. да? Да, это не мигрень. Ну, значит, не так. Артем еще меня поправит. Я сейчас прервусь, потому что у нас есть звонок нашего слушателя или зрителя. Здравствуйте. Добрый день, Добрый день. Аркадьевич. Здравствуйте. Вот у меня такой вопрос. У меня у супруги постоянно головные боли, мигрень. Постоянно сидит на суматриптане, на обезболивающем. Неоднократно проходили обследования в различных медучреждениях, МРТ, причины не выяснены. И я бы хотел узнать, вот я звоню с Улуса, как можно ваши контакты установить, либо куда можно подойти, какие вот узнать отсюда удаленно, чтобы пройти лечение у вас. Ну, после эфира... Может быть, вы оставите свои координаты, и тогда вот Артем Аркадьевич с вами свяжется, да? А вообще есть какая-то возможность, да, обратиться вот к специалисту, который вызвал у тебя доверие, вот, допустим, сейчас, да, вас увидели и хотят с вами пообщаться, людям, которые находятся не в Якутске? Мы можем предварительно консультировать онлайн. Да, то есть нам могут написать, мы можем предварительно проконсультировать, но назначать лечение мы все-таки индивидуально не нужно видеть до человека. Да, вот тут интересный, конечно, момент, что вот супруга постоянно принимает суматриптан, да. Тут может быть и так называемая лекарственно индуцированная головная боль, то есть голова болит из-за суматриптана. Вернее, она начинает болеть, когда суматриптан перестает действовать. Бывает такое, что вот когда у человека голова часто болит, он вынужден часто принимать лекарства, да, и это вызывает определенную, так сказать, зависимость. Она не зависимость как наркотическая, да, но то есть голова начинает болеть именно из-за того, что вот лекарство перестает действовать. Чтобы голова перестала болеть, надо еще раз выпить. И постепенно еще приходится увеличивать дозу. То есть если раньше помогало там полтаблетки, да, потом приходится переходить на целую таблетку. Потом раньше 1 раз в день принимала, потом приходится 2 раза. И там все больше и больше и больше получается. Вот такая же история с нестероидами, когда ты пьешь, например, там 60 миллиграмм, потом 90, потом уже 120. Да. Перестает такое работать. Такое есть. И нестероидные противовоспалительные средства тоже могут вызывать лекарственно индуцированную головную боль. Это отличается по патогенезу от мигрени. То есть сначала у человека была действительно мигрень, возможно, эпизодическая, потом она стала хронической, а потом голова уже болит только потому, что, как сказали, суматриптан перестает действовать. 32 0066 и 32 11 66, телефоны прямого эфира. Пожалуйста, звоните, задавайте свои вопросы. Я еще не уточнила, почему мы решили сегодня говорить про женское здоровье, потому что мы ведь сейчас выходим в преддверии женского праздника 8 марта, и хочется, чтобы женщины чувствовали себя отлично в этот день и, конечно же, во все другие дни, поэтому наш эфир для того, чтобы помочь, да, обратить внимание на какие-то моменты, до чего-то не
довести, а где-то, может быть, вовремя оказать себе самопомощь или, самое главное, обратиться к лечащему врачу. Ну и, конечно, вопрос профилактики, наверное, очень важен, и мы не можем его обойти. Да. Вот профилактика мигрени имеет очень большое значение, да, то есть с помощью профилактики мы предотвращаем приступы головной боли. Если, например, есть люди, у которых мигрень там бывает раз в месяц, тут профилактика в целом не нужна, да, зачем принимать каждый день лекарства, если, там одной таблетки обезболивающего хватает, чтобы головная боль прекратилась, да, вот. Но есть случаи, когда, например, голова болит, то есть приступы один раз в месяц, но они по 3 дня, получается, человек полностью выведен из строя на 3 дня. Вот в таких, или, например, там болит 4 раза в месяц, или там еще чаще, да, вот в таких случаях, конечно, профилактику нужно проводить. И там большой выбор лекарств, да, начиная от бета-блокаторов и заканчивая вот той инъекцией, которой мы раньше говорили. Вот. И тут нужен именно индивидуальный подход. Мы всегда учитываем другие заболевания, которые есть у человека. Например, если у человека есть мигрень и повышение давления, тогда есть лекарство, которое снижает давление и проводит профилактику приступов головной боли. Или, например, у человека, скажем, эпилепсия, да, то есть тогда мы подбираем такое лечение, которое предотвращает приступы и эпилепсии, и мигрени. Или, например, у человека заболевание сердца, да, тогда вот, например, мы можем, и он уже принимает бета-блокаторы, да, тогда можно, например, дозу отрегулировать. Вот. Также мигрень очень часто встречается у людей с депрессией. Да, и, наверное, большинство людей с хронической мигренью в той или иной степени страдает от депрессии. И здесь можно подобрать антидепрессант, да, который поможет с депрессией и с мигренью. Как все сложно. Еще говорят о том, что мигрень может спровоцировать даже инсульт. Такое есть, да, такое есть, такое случается довольно редко, я не хочу людей пугать, но, да, пару случаев в год бывает, что то есть у человека очень сильно болит голова, например, и там в исходе там 2-3 дня внезапно нарушается речь, да, или, допустим, перестает двигаться половина тела, например. То есть у него еще не болит голова, у него вот какие-то другие начинаются симптомы совсем быть. Нет, голова болит, плюс еще. Да, такое может быть, да. Но это редко бывает. Вот звонила в первом блоке наша слушательница и зрительница Анна, она как раз спрашивала про инъекции, да, про уколы, и вы сказали, что если у человека может не быть возможности сделать, допустим, повторить укол, да, сделать один, и их всего 3, да, нужно сделать. Сначала. Да, то есть эти уколы мы ставим ежемесячно в течение хотя бы полугода, а лучше там 9 или 12 месяцев. И, например, если человек, например, проживает в районе, да, и ему сложно ежемесячно приезжать, получается, тогда можно поставить сразу 3 укола. Да, и он будет действовать где-то, плюс-минус 3 месяца. И вы сказали, что у человека может не быть возможности, да, не только потому что он, например, далеко живет, да, в смысле вы сказали, что если он далеко живет, а может ли у него не быть какой-то другой возможности, например, финансовой возможности поставить этот укол, насколько он доступен? Лекарство, оно новое. Да, и его производство, оно очень такое дорогостоящее, поэтому и само лекарство довольно дорого стоит. Да. И, к сожалению, это лекарство невозможно получить по полису. То есть он не входит в перечень лекарств, которые доступны для льготного лекарственного обеспечения. Да, и с учетом, что этих уколов нужно сделать достаточно большое количество, это, наверное, да, тоже может быть причиной. У нас есть вопрос слушателя или зрителя. Алло, здравствуйте. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Это с Вилюйска мы звоним. В 2024 году мне врач-невролог Воробьева Маргарита Константиновна поставила диагноз мигрень и назначила лечение. Но дело в том, что я немножко пролечилась, а потом у меня давление стало повышаться.
и поэтому я бросила. У меня вопрос к Артему Аркадьевичу. Как с вами можно связаться, как к вам попасть на прием? Вы, пожалуйста, оставьте свои контакты, и Артем Аркадьевич с вами свяжется после эфира и расскажет, как можно записаться, как можно попасть на прием. У нас такие активные слушатели из районов нашей республики. Огромное вам спасибо, что вы нас слушаете и смотрите, потому что там, наверное, конечно, конечно, разумеется, там меньше возможностей, да, вот обратиться к врачу, нежели в Якутске, да, в самом. Да, вот слушатель уже отключился, да? Уже все, да? Ага. Вы но- можете так сказать, а нам Да, слушать. вот надо будет уточнить, какое лекарство вам назначено в качестве профилактики. Да, то есть лекарства, скорее всего, это был антидепрессант, который иногда может повышать давление. И тут надо смотреть именно его дозу. Да, и, например, если отрегулировать дозу, то давление перестанет подниматься, и эффект от лечения как бы останется. То есть, да, не всегда нужно отказываться от лечения, и искать что-то такое. То есть, дело может быть только в дозе. А вот смотрите, тогда выходит, что, допустим, препараты от давления, да, они вот у кого-то же пониженное, у кого-то повышенное, они могут не совмещаться вот все-таки с препаратом, который будет лечить мигрень. Да, вот я бы хотел одну важную ремарку сделать, да. У нас бытует мнение, что у человека есть рабочее давление, да, и, например, или там понятие адаптированное давление, то есть у человека там 140/80, и он считает, что это адаптированное давление, ему так нормально. Но на самом деле такого нет. У всех людей давление должно быть от 90/60 и не более 130/80 в состоянии покоя. И люди очень часто связывают, например, голова болит, например, они измеряют давление, и там 150/80, и они считают, что голова болит из-за повышения давления. Люди говорят, я гипотоник, у меня нормальное давление 100/60, допустим, да, вот голова начала болеть, я измерил давление, и давление 150, значит, голова болит из-за давления. Но тут зависимость обратная, то есть давление повысилось из-за головной боли. И нужно лечить не давление, а головную боль. Бывает так, что, например, человек из-за боли у него 150/80 давление, он вспоминает, что там кому-то назначили капотен под язык, да, вот он его кладет, и ему становится еще хуже, потому что к тому, что вот голова болит, у него еще и давление снижается. Когда давление снижается, там предобморочное состояние может быть. Вот. И головная боль от этого лекарства не пройдет. А вот смотрите, вот эти сейчас же все равно есть измерители, да, давления, они такие электронные есть. Вот я, например, там прошла, да, какое-то там действие сделала, раз села и замерила давление. Поскольку я только что двигалась, оно же мне может быть не совсем верным мне показать. Или мне нужно, чтобы узнать, что оно верное, какое-то время посидеть спокойно и в покое замерить. Так нужно делать. Да, то есть как мы ставим диагноз артериальная гипертензия по данным дневника давления, которое нужно измерять только в состоянии покоя. То есть человек проснулся, пока ничего не делал, кофе не пил, измерил давление. Да, так и, нужно. да, и, допустим, вечером, когда он уже полностью все свои дела сделал, не волнуется, ничего не болит, он измеряет давление и записывает. И если, допустим, скажем так, человек измеряет давление в течение 2 недель и скажем так, в состоянии покоя. В состоянии покоя, да, и в большинстве случаев у него давление выше 130/80, тогда это гипертония. Если, например, человек физически занимается, да, как-то, и сразу измерил давление будет высоким, это нормально. То есть организм прокачивает кровь, им надо немножко повысить давление, чтобы достаточное количество крови поступало в мышцы. И это еще увеличивает пульс. Это нормально. Ненормально, когда человек полностью спокоен,
ни о чем не волнуется, ничего не болит, и у него давление там 160 на 90, допустим. Это плохо, да. А вот есть же такое специальное табло, да, когда ты на беговой дорожке, например, да, или какой-то еще там тренажер, который показывает, что когда ты активен, да, то у тебя там пульс, да, показывается, пульс повышается, и кто-то дыханием этот пульс начинает снижать. Это правильно, так нужно делать. Или пусть он повышается, и ты ничего страшного, если там будет сильно высоко, ты же находишься в активности. Да, сильно высоко не должно быть. То есть пульс зависит от степени активности и степени физической подготовки. Если, допустим, человек ведет сидячий образ жизни и ничем не занимается, то после там 5-минутной пробежки у него пульс будет зашкаливать. Это означает, что просто, организм не привык к физической нагрузке, да, и так лучше не делать. То есть надо постепенно повышать нагрузку, чтобы пульс оставался в определенных пределах. Там есть, я думаю, меня тренеры поправят, да, но там есть зоны, да, там первая зона, вторая зона, третья зона, и там четвертая зона — это уже когда прям экстремальный пульс, лучше до такого не доводить. Да, потому что пульс же тоже имеет прямую связь с состоянием головы. Всего организма. Да. У нас есть еще вопрос. Алло, здравствуйте. Я могу сразу к врачу или как? Да, конечно, обращайтесь к врачу, слушаем вас. Здравствуйте, Артем Здравствуйте. Аркадьевич. Алло. Да, здравствуйте. говорите. Ага. Скажите, пожалуйста, а чем можно купировать вначале боль? Я конкретные препараты, наверное, не могу называть. Но мы уже сегодня назвали несколько препаратов, если вот уже так прям спрашивают, может быть, подсказать. Вообще можно начать с обычных обезболивающих, которые продаются без рецепта, да, потому что более специфические лекарства, их все-таки нужно покупать по рецепту уже, когда врач вам их назначил. Да, вот, например, распространенный нурофен, да. Обычно, если покупать обычный нурофен, там 200 миллиграмм. Да, этого, скорее всего, мало, но тут надо рассчитывать на вес тела. Все равно, как ни крути, да, назовем мы или не назовем препарат, все-таки без личной консультации врача, конечно, без анализов, да, это, мало, наверное, сработает. Да. То есть самое главное условие при лечении приступа мигрени — это как можно раньше выпить лекарства, которые вам назначил врач. Да. У Да. нас остается буквально, наверное, 1,5, даже чуть меньше минутки. Может быть, мы что-то не успели, я не спросила про мигрень, что-то важное мы еще не сказали. Самое важное, что я бы хотел наши слушатели поняли, да, это то, что при любых вопросах со здоровьем нужно обращаться к врачу. Да, не надо сидеть, ждать, не надо думать, что это само по себе пройдет. Главное — обратиться вовремя. Лучше знать, с чем вы имеете дело, и уже определить такой четкий план лечения, чем гадать, и в худших случаях, конечно, можно что-то упустить. Да, и лечить последствия может быть гораздо сложнее, чем если бы мы начали лечение раньше. Да, это что вы очень верно сказали, что сон должен быть, да, все-таки вот эта забота элементарная о себе, да, которую мы об этом всегда говорим, и вроде это так просто, но мы, конечно, человеческий фактор, часто это сами все нарушаем. Вот классно было бы поговорить на тему сна, потому что у нас просто эпидемия плохого сна. Эпидемия плохого сна, бессонницы, да. Давайте прям запланируем. А всех слушателей благодарю за внимание. Хорошего вечера.